23 февраля 2023 года. Сегодня пасмурно. Снежок мелкий, малозаметный такой. Время около 12 часов. Пошел покормить птиц в лес. Семечек нету. Семечек мало взял, уже все засыпал. Пустые кормушки. Люди спортом занимаются. Вон собачки. Много. Валежник, поваленные деревья. Много старых лес, уже старый. Падает. Ну, перекресток.
Время у нас 12:47. Атмосферное давление очень низкое, 723 миллиметра. Снежок идет. Не хочет позировать, боится, Да, да? он, ну, вышел, мы его летом-то выгуливаем, а тут я его решила зимой. Держи, Кирилл, крепко, а то он убежит. Какая у вас порода? У нас британская шиншилла золотая. Так. Ты трус маленький? Ты маленький трус? Да, холодно, наверное. Вы А? на улице часто выводите? Ну, Нет? летом-то, да. И в деревню его с собой возим. Ну, он пушистый. Зимой Можно? снег вот первый раз видит. Можно его снять? А? Можно его снять? Снять? Пофотографировать? Попробуйте. Если получится, он А у мозг меня взрывает. я видеокамера. У меня. От страха, наверное, не от холода. Коржик. Да, может быть, да. Коржик. Коржик. Корж. Корж. Коржик. Корж. Корж. Смотри налево. Какая милая. Тебя, наверное, ТикТок снимет и тебе миллионы лайков поставит. Здесь запасы есть. Прям как Новый год. Сало выклевали все. Здесь тоже наполнено, это хорошо. Как снежок падает. Ветра нет. Здесь кто-то от души хлеба наложил. Но птицы-то навряд ли будут так клевать его. Поломать надо. Солнце пытается пробиться. Странная сосна. Почему она согнулась? Или согнули так? Сосны же прямые обычно. Так, раз, два. И пошла туда арочка. Вышел к народу основная тропа.
Туземцы. Надо было сюда обязательно заехать. Я из лесу вышел, но снова не зашел. Идем по городу. Солнце все-таки пробилось. Ярко. Облачко есть. Вот так. И снег прекратился. На этом месте когда-то планировалось построить бассейн. Металлическая конструкция осталась. Бассейн, проект закрыт. Он в другом месте построен. Вон там дальше Цитрус. Комплекс. Там есть бассейн.
построили уже год, по-моему. Все стоит с рекламой и аренда. Желающих, видимо, нет. Вот так вот вложились в строительство, уменьшили площадь стадиона за счет этих построек, а по итогу нулевой выхлоп. Тротуар чистит. Теперь здесь можно здорово подскользнуться. Елочка. Конь